Церата купе. Состояние кузова. Автомобиль покрашен полностью. Все детали крашены. На крыше также есть следы окраса. Большое количество сколов по бамперу. Бампер покрашен. Этот бампер покрашен не очень хорошо. Стоит он не в зазорах. Зазоры неровные. Зазоры неровные вследствие ДТП, которое было по передней части автомобиля когда-то. Далее, капот тоже крашен, тоже в сколах. То есть после покраски автомобиль довольно длительное время уже эксплуатируется. Крыло крашеное, на нем присутствует коррозия, стойка крашеная, качество окрасов не очень высокое. На двери притертости, дверь открывается, упирается в крыло. Сколы и мелкие царапины на двери, но это следы эксплуатации, это в расчет не берем. Крыша с коррозией, коррозия в основном с той стороны. Вот эта часть крыши со вторичным окрасом. Заднее крыло окрашено, качество окраски довольно низкое. Здесь за собой не убрали, резинка стоит не по месту. Так быть не должно. Под резинкой видно недополированную часть. Даже без прибора можно безошибочно сказать, что деталь крашеная. Стекла преимущественно по году совпадают, кроме вот этого. Это стекло 2012 года. Вокруг наклейки производились какие-то работы. Проем крашен. Далее вот здесь вот все заводские точки сохранены, но есть следы работ. Состояние салона. Руль сильно затерт. Кожа уже изношена. Здесь все работает, кнопки на руле все рабочие, затерты они не сильно. По центральной консоли не работает подсветка климат-контроля. Обогревы работают частично, все остальные подсветки работают. Приборка вся работает, лампочки все гаснут при старте. Состояние сидений. Правое сиденье в хорошем состоянии, задний ряд в неплохом состоянии. Ремни по датам совпадают с датой выпуска. По салону традиционно для Kia коррозия. Педали подзатерты. Лепесток на повышение передачи срабатывает, на понижение передача тоже срабатывает. Состояние водительского сидения. Сиденье довольно сильно затерто. Также сиденье уже продавлено по боковине. Поскольку здесь выраженная боковая поддержка, то это частое явление. Но опять же это соответствует пробегу. С этой стороны также шагрень снизу и сверху кардинально отличается. Шагрень шершавая, что говорит также об окрасе. Пороги окрашены, но это не скрывалось. Владелец говорит, что сообщал об этом, что пороги красились от сколов. Пороги покрашены с ремонтом, со шпаклевкой. Крышка багажника также со следами окраса, но бьется по прибору как заводская. Но следы окраса присутствуют. Этот бампер также крашен. Качество окраса чуть лучше, чем на переднем бампере. Стоит не совсем в зазорах. Здесь немножко подразбирается. Но у купе это частая проблема. В этих местах у многих купе детали отходят. Крыло, естественно, крашеное. Здесь также видно, что не дополировали, не снимали резинку, видимо, или поставили, поторопились. Но след окраса явный. Естественно, мелкие сколы и царапины. Опять же, следы эксплуатации. Это нормально. Здесь аналогичная ситуация по стойке, что и с той стороны. Здесь также с точками. Точки здесь в лучшем состоянии. То есть там подкрашивалось, здесь не делалось. Ремни по датам совпадают. Визуально и на ощупь подушки боковые на месте с обеих сторон. Это крыло также красилось. На крыше коррозия в районе лобового стекла и дальше.